Так, всем привет. Про заднюю подвеску на Кобальте. Изначально штатная подвеска, она стучит. Чуть мороз, чуть какие-то гравии, еще что-то, стук, который не лечится ничем. Этот стук я устранил только заменой опор задних и амортизаторов. И именно вот таких, которые я в описании, ссылку на автодок скину на запчасти. Амортизаторы и опоры от Corsa D. До этого ставил еще одни опоры, они никак не подходят. Именно вот эти, которые в описании ссылки. Это не реклама автодока никакая, это просто ссылки на именно на эти запчасти. 5 лет уже езжу. Я поменял сразу после покупки, наверное, где-то через несколько месяцев. И 5 лет езжу, и никаких вопросов. Тишина в салоне, никаких проблем. Все живое. Пыльник и отбойник тоже от Корса не буду скидывать, там любые подойдут. А амортизаторы именно вот такие ставил, опоры. Всем пока.